Сотрудники управления по борьбе с незаконным оборотом наркотиков ликвидировали преступную группу в Бердянске. Семь жителей Запорожской области более полугода продавали наркотические вещества. Шестеро из семи задержанных уже были ранее судимы. В том числе имелись приводы в милицию из-за сбыт амфетаминов. Задержано семь жителей города Бердянска, которые на протяжении более полугода занимались сбытом наркотических средств, а также иных лекарственных препаратов сильнодействующих лекарственных препаратов. В ходе реализации оперативной информации в зазначенных лиц было проведено более 20 оперативных закупок в отношении наркодилеров возбуждено уголовное дело сразу по двум статьям. Незаконный сбыт наркотических средств и незаконное хранение и перевозка прекурсоров. А значит, злоумышленники имеют реальную перспективу провести за решеткой от 5 до 10 лет. По месту жительства каждого из них проведена санкционированная обыска, в ходе чего изъято свыше 1000 дол, доз э, наркотического лекарственного препарата Трамадол и иных сильнодействующих ядовитых препаратов. Шесть, шесть лиц из вышеуказанных семи ранее были судимы, в том числе и за преступления, связанные с незаконным оборотом наркотика. На сегодня известно, что члены группы имели постоянную клиентуру, среди которой распространяли наркотики. Сейчас сотрудники милиции устанавливают каналы, по которым запрещенные медпрепараты поставлялись в Бердянск.